В эфире «Актуальное интервью». В это время года, как правило, увеличивается количество сделок с недвижимостью, оформлением дачных участков. И как правильно сделать это, и о том, какие вопросы больше всего вызывают затруднения у граждан, мы поговорим с гостем в студии, с руководителем управления Росреестра по Якутии Ольгой Егоровой. Ольга Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. И в начале нашего разговора предлагаю ответить на такой актуальный сегодня вопрос. Жители пострадавших от паводка населенных пунктов наверняка волнует, если их собственность не оформлена должным образом, как в этом случае Росреестр может, и может ли вообще помочь, может быть, упростить порядок регистрации? Вопрос действительно очень актуальный в связи с паводковой ситуацией, так как есть категория граждан, которые не позаботились об оформлении документов на объекты недвижимости. Есть категория граждан, которые утратили документы в период паводка. И, соответственно, для того, чтобы получить какую-то адресную помощь или компенсацию за утраченное либо поврежденное имущество, необходимо предоставление правоустанавливающих документов на объекты недвижимости. Буквально на прошлой неделе у нас было проведено совещание совместно с МФЦ «Мои документы», которые осуществляют прием и выдачу документов непосредственно от граждан, с участием филиала Федеральной кадастровой палаты, и управления Росреестра, где было принято совместное решение в ускоренном порядке выдавать копии документов, предоставлять информацию и непосредственно осуществлять кадастровый учет, регистрационные действия в пределах где-то максимально 2-3 дней. Мы перейдем уже к другим вопросам. Какие вопросы в сфере регистрации прав вызывают больше всего затруднений у граждан сегодня? С учетом того, что с 1 января 2017 года вступил в силу, как мы называем, суперзакон о государственной регистрации недвижимости, который объединил два закона о государственной регистрации прав и сделок с недвижимым имуществом и о государственном кадастровом учете, и привнес достаточно большие изменения, что в части кадастрового учета, что в части регистрации прав на недвижимость, то вопросы в этой области, конечно, вызывают затруднения, имеют место быть. Помимо регистрационно-учетных действий, Росреестр еще также занимается и контрольно-надзорными функциями. В частности, это государственный земельный надзор. Поэтому в этой области возникают достаточно много вопросов в части целевого использования земельных участков, в части выхода за пределы границ земельных участков, а также в части самовольного захвата земельных участков на территории всей республики. Говоря о нецелевом использовании земельных участков, что под это определение подпадает? Например, гражданину предоставлен земельный участок под дачное строение, а по факту земельный участок используется либо под какие-то предпринимательские цели, либо под автомойка, автомастерские. То это уже считается нецелевое использование земельного участка. А что в этом случае делать? К примеру, куда стоит обращаться? Тем более, такое использование земельного участка может же неудобства вызывать и для жителей, допустим, садово-огороднического товарищества. Те же автомойки, разлив дорог и так далее и тому подобное. Что делать жителям в этом случае? Жители, горожане, граждане могут обращаться с заявлением в наше управление, с точным указанием кадастрового номера, желательно земельного участка, на котором происходит нарушение законодательства. Государственный инспектор выезжает либо на административное обследование, либо с проверкой непосредственно на земельный участок, и в случае установления факта нарушения закона, нецелевого использования, в этом случае, во-первых, выносится штраф административный в отношении физических лиц от 10 тысяч, в отношении должностных лиц от 20 тысяч, в отношении юридических лиц от 100 тысяч рублей.
Помимо этого выносится предписание, в котором указывается срок устранения нарушения. По истечении срока проходит вторая проверка. Если нарушение не устранено, то документы направляются в суд для уже административных мер реагирования. А тут как-то делится вот ситуация, допустим, если участок находится в собственности, вот в индивидуальной собственности, то есть не вправе ли человек там делать, что... Или есть какие-то вот именно регулирующие моменты, регулирующие указы, постановления? Есть, значит, во-первых, это категория земель, во-вторых, это вид разрешенного использования земельного участка. Это зависит от зоны, которая устанавливает непосредственно муниципальное образование. То есть это даже может быть какой-то запрет, несмотря там на собственность. Так точно. Хорошо. А какие сделки требуют нотариального удостоверения перед посещением Росреестра? Значит, существует два вида сделок, которые требуют обязательного нотариального удостоверения. Это в случае отчуждения доли на недвижимое имущество. Ну, например, если квартира, скажем, принадлежит в общей долевой собственности мамы и сына, в этом случае, значит, мама решила подарить свою долю сыну, чтобы сын стал стопроцентным собственником квартиры, сделка подлежит обязательному нотариальному удостоверению. Второй вид сделок – это в том случае, если недвижимость принадлежит либо несовершеннолетнему гражданину, либо ограниченно дееспособному. В этом случае обязательно нотариальное удостоверение. Хорошо. Вот относительно недавно появился новый принцип подачи документа – экстерриториальная регистрация права на недвижимое имущество. Что это такое, что это значит, что оно позволяет делать? Принцип экстерриториальности предусматривает собой возможность подачи документов на объект недвижимости, который находится на всей территории Российской Федерации. То есть, находясь в городе Якутске, можно подать заявление на оформление документов, например, в Санкт-Петербурге. Это имеется в виду, ну, к примеру, представим, человек в Якутске живет, у него есть участок в Санкт-Петербурге, он может подойти в Росреестр в Якутске и подать заявление. Все верно. Значит, подает документы наш гражданин в офисы приема выдачи филиала Федеральной кадастровой палаты. Офисы приема выдачи, они расположены на территории 19 районов республики и города Якутска. Точные адреса и районы, где расположены офисы, можно узнать на сайте Росреестра, росреестр.ру. Ну и, наверное, будет актуально спросить, возможно ли получить такую услугу через, вот сегодня популярно, да, в электронном виде или в многофункциональных центрах? Если говорить об экстерриториальном принципе, то невозможно. Это только через Росреестр? Да, пока только через офисы приема выдачи кадастровой палаты. А каковы сроки рассмотрения документов по экстерриториальному принципу? Ну, сроки установлены законом о государственной регистрации недвижимости и не зависят от принципа экстерриториальности. Если говорить о кадастровом учете, то это 5 рабочих дней. Если говорить о государственной регистрации, то это 1 рабочий день, 3 рабочих дня и максимально 7 рабочих дней. Ну вот сейчас наступает лето, дачный сезон, и, насколько я знаю, в марте была продлена дачная амнистия. Вот что по этому поводу нужно знать собственникам? С 1 марта текущего года, значит, законодатель предполагал, что для оформления индивидуальных жилых домов необходимо предоставлять разрешение на ввод объекта недвижимости. Но на данный момент предыдущая норма, она продлена, и действие приостановлено вот этого изменения до 1 января 2020 года. Но хочется отметить, что Росреестр выступил с инициативой, законодательной инициативой об переходе от разрешительной документации к уведомительной. Что это означает?
Это означает, что гражданин, построивший индивидуальный жилой дом, уведомляет муниципалитет о том, что он построил дом, и уже муниципалитет самостоятельно занимается оформлением документов на индивидуальный жилой дом. Ну вот, продолжая тему дачного сезона, хозяев, собственников дач, каждую весну дачники присылают друг другу сообщения в мессенджерах о том, что если у участка нет межевания и границы участка не установлены, то участок могут отобрать. Насколько эта информация достоверна и обоснована? Ну, да, действительно, ходила такая информация, причем она начала ходить еще зимой, что если границы не будут установлены, то либо отберут земельный участок, либо сделки с таким участком будут невозможны. Я со всей ответственностью заявляю, что это слухи. То есть ни законодательно, ни каким-либо образом это никак не подкреплено. Ну, Ольга Николаевна, спасибо за то, что пришли в нашу студию, ответили на полезные, важные вопросы. Действительно, я напомню, что это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами.